Симон, зачем ты это сделал? Мне было страшно. Я хотел сбежать. Я больше не могу так. Давай вернемся. С такими силачами, как он, мы ни за что не справимся. Я не хочу умирать. И чтобы ты умирал, тоже не хочу. Если остаться здесь, подумай об отце. Тебя ждет та же судьба. Симон, твой бур создан, чтобы пронзить им небеса, а вовсе не чтобы удирать. Но... Завтра у нас важный бой. Я собираюсь выспаться. И тебе советую.